Bonjour, chers Добрый вечер. collègues. У кого-то Quelqu'un, еще день. Сегодня у нас aujourd'hui, 12 on est апреля le 12 и avril, alors пришло время c'est le нашего temps de notre воскресного эфира. réunion de dimanche. Дорогие друзья, Chers давайте проверим amis, je связь vous по propose традиции. de Как меня vérifier la видно, как connexion, слышно, comment vous m'entendez, comment все ли vous me хорошо voyez. по Donc, on технической vérifie le части. côté technique de notre réunion. Так, Voilà, je vois окей, хорошо. Вижу le десятки, 10. плюсы. Merci beaucoup. Отлично. Pendant que Пока vous даете donnez обратную vos связь, retours, у меня просьба, je коллеги, vous demande персональные que вопросы. Вот vous я вижу, posez что des там questions по personnelles, обращению в vos службу demandes au поддержки и service так далее. support. Коллеги, Donc, все в il рабочем faut порядке. В плане того, les что poser я pas персонально pendant la комментирую réunion, вашу задачу pendant не решу, поэтому единственная l'émission. Je ne просьба peux pas личные résoudre vos заявки problèmes, donc vos demandes vont обрабатываю в être соответствии с стандартом решений traitées par le на service нашей платформе support LinkedIn de Global. notre plateforme. Poэтому, коллеги, Alors, просьба je vous не propose засорять de сейчас ne pas чат envoyer vos подобными demandes запросами. personnelles dans le chat. Окей? Хорошо. Alors, Тогда вижу, je vois, что il y a 10 плюсики, все отлично. des Со retours связью все favorables хорошо. quant à la Тогда мы можем qualité de начинать. Мы connexion. сегодня с Donc вами aujourd'hui, поговорим о nous трех allons parler наших de таких trois основных информационных посылах этой questions. недели. Le Первое, premier, мы с вами пройдемся la по première chose, основным c'est qu'on va результатам, промежуточным envisager les результатам premiers résultats группы de компаний GTI. la Второе, plateforme. мы с вами проговорим Euh, некоторые Deuxièmement, je новости, vais partager которые quelques произошли на этой неделе, actualités связанные с работой нашей concernant le платформы. travail de la Третье, у plateforme. нас будет анонс Et ряда мероприятий и à la fin, je vais информационных vous поводов, которые annoncer будут quelques доступны в réunions этом pour месяце. le mois И в prochain. таком формате мы с вами Donc, сегодня notre проведем встречу. Будет réunion ne не va pas être длительной, trop longue, а следующие встречи у нас уже mais будут les более réunions основательными, suivantes информативными vont и être plus продуктивными. Но я longues, думаю, что plus сегодняшняя informatives встреча тоже et будет plus продуктивной, несмотря productives на то, что peut-être. мы будем Mais долго с aujourd'hui, je вами pense que vous сегодня n'allez pas работать. Итак, perdre votre коллеги, temps. Vous первое. allez entendre beaucoup Вопрос de к вам. choses intéressantes. Скажите, вот с Alors, момента, dites-moi, s'il vous как plaît, мы dès запустили... le lancement. Bon, je Давайте vais dire по-другому autrement. спрошу. Давайте по-другому спрошу. Alors, Скажите, с момента, pas когда dès мы le moment du запустили план lancement de оптимизации l'optimisation du финансирования, financement, в целом mais с dès le этого début года, de с cette année, января dès le janvier 2026, de cette année, какая, на ваш quelle est взгляд, или какая à votre avis, вам больше всего новость euh, была quelle долгожданной, nouvelle которую était вы le ждали, и plus связанной с attendue развитием группы et компаний GTI? quelle Возможно, новость, nouvelle которая qui vous вам a больше всего понравилась. Давайте plu вот с le этого plus? начнем. И мне Donc, интересно мнение c'est l'avis большинства наших de la инвесторов и plupart de партнеров. nos Какая investisseurs из qui новостей, которая m'intéressent. выходила на Donc, протяжении этих месяцев, ce que vous больше attendez le всего plus, ce que вам vous avez aimé le понравилась, plus, qu'est-ce зацепила que и vous a являлась touché le долгожданной? plus? Écrivez, Напишите, s'il vous plaît, пожалуйста, в dans le чате. chat. Et И убедительная aussi, просьба, je напишите tiens à vous коротко. У них demander языка говорит, пишите на русском через переводчик, d'écrire чтобы quelque chose сейчас не en тратить russe pour время ne на перевод. pas dépenser le temps pour la traduction maintenant. Так, ну по поводу Alors, оплаты в il y личном кабинете aura сегодня будет новость. une nouvelle concernant le paiement. Новость про Donc, дисконты. l'actualité И, concernant ну как новость, le да, это, в принципе, décote наша была, 700. э, скажем так, изюминка текущего года, 26-го. Так, Майя Яшина Activisation написала, du активизация processus процесса du перехода к passage коммерческим vers проектам. Благодарю, спасибо. Это les действительно очень projets важно, cibles. Oui, учитывая c'est тот план très оптимизации important финансирования, который внедрен, он parce нацелен que э, на le масштабирование projet технологии est, EST по всему миру. consiste Поэтому dans l'optimisation du financement это pour le действительно очень passage à важно. l'échelle. Так, далее вижу Alors, je комментарий vois развития le компании и développement de la предлагаемые société, услуги. les Так, services самая qu'elle лучшая новость– propose, это преобразование GTI la в акционерное transformation de общество. GTI Так, en но об этом société не совсем, actionnaire. Bon, об il n'y этом avait pas eu de не cette было такой nouvelle. новости, да. Новость была о том, что или планы сейчас группы компаний, в частности Анатолия C'était Эдуардовича les Юницкого, projets pour чтобы que le группа groupe de компаний sociétés de Анатолия M. Эдуардовича Yunitsky entre sur выходила les на рынки marchés de разных différents стран в pays виде корпоративных и sous структурного forme развития. d'une И это в corporation целом de вот développement. тот формат, о котором написал наш Donc, c'est партнер, notre да, наш инвестор, investisseur что преобразование qui GTI nous в a акционерное écrit. общество. D'accord. Окей, хорошо.
Так, далее вижу два Alors, je комментария, где vois написано «выплата». les deux personnes Речь, qui ont наверное, идет écrit о том, qu'ils ont что aimé есть les ожидание paiements. в 2026 году Donc, oui, il y a la повышать possibilité вознаграждение, cette année de да, от recevoir деятельности les доходов и paiements, прибыли группы les компаний GTI. récompenses. Хорошо, об этом мы Donc, on va en parler поговорим aussi. тоже. Так, пожалуйста, коллеги, Chers вот кто collègues пишет на qui nous вьетнамском, écrivent вот en Олег добавляет, vietnamien, пора бы уже насчет выплат. Окей, хорошо. je vous Э, invite à Учитывает écrire комментарий en тоже. russe, s'il vous Коллеги, plaît. кто пишет на вьетнамском, Je tiens à vous убедительная просьба у demander вас у всех, есть d'ouvrir Google-переводчик, le вы свой вопрос написали на traducteur своем языке, sur Google, и через переводчик copier скопировали votre уже ответ, или question точнее перевод на русский en язык, и сюда vietnamien et puis свой комментарий mettre la отправить. traduction en russe Так, dans notre chat. далее, открывать микрон для Ouvrir un своей компании micro без pour посредников– sa это очень société sans здорово. Абсолютно intermédiaire, согласен, ça это c'est вот très как раз chouette. партнеры Oui, из je suis Вьетнама d'accord пишут. avec vous. Действительно, мы по факту, En tant как qu'une société de маркетинговая компания, marketing, так nous ne таковым sommes посредником не являемся, мы являемся pas в un какой-то степени intermédiaire, mais on peut dire qu'en quelque sorte, nous проводником, sommes да, для наших accompagnateurs действующих pour и nos будущих futurs инвесторов, потому что investisseurs. Parce que напрямую все наши tous les инвесторы, действующие и investisseurs будущие, они avec вносятся сразу в lesquels группу nous компаний GTI в coopérons, качестве ils инвесторов. sont И sur la самое liste des важное– investisseurs de la это то, société что GTI. оплаты, которые GTI. делают наши клиенты, они напрямую Et попадают в donc, компанию GTI. nous То ne есть мы sommes не pas une являемся plateforme посреднической платформой, intermédiaire которая в том или ином виде у qui себя accumule аккумулирует денежные средства. les finances. Абсолютно Donc, je согласен suis с нашими d'accord avec коллегами из nos Вьетнама. collègues de Vietnam. Так, далее. Два, два часа зума с Deux юристом тоже heures было de Zoom круто. avec Monsieur Unitsky, Написал c'était наш aussi chouette. инвестор C'est Зигмакс un monsieur qui Замитис. nous a écrit. Merci beaucoup. Благодарю. Mais Но je я veux хочу vous вам dire сказать, que что это не ce n'est pas une финальная встреча réunion в этом году, finale, даже je в этом crois. месяце с Антонио Делладо. Nous Еще allons эти avoir встречи еще d'autres будут. réunions avec И в Monsieur ближайшее время, ну, я Unitsky. в конце Je встречи об этом vais скажу, vous dire анализ un peu того, plus что нас tard. ожидает. Так, Je vais vous en parler un далее peu plus вижу tard. такой комментарий. События перехода Alors, компании на l'événement du независимую passage de la краудфандинговую платформу société отдельно à от la промежуточных plateforme фондов, программы бонусных indépendante, долей для всех, а также à информация о part проекте des и fonds состоянии развития intermédiaires, компании. le Это то, что programme des интересует parts de каждого. bonus pour tous, et Абсолютно ainsi согласен. que les И, кстати, informations du то, что projet et наш de коллега l'état из du Вьетнама тоже développement de la написал, société. Ça, c'est ce Ванг, qui intéresse Анг, tout le да, если monde. правильно прочитал имя, если неправильно, извините. Но Voilà, очень il y верные a тезисы, des потому choses très что importantes qui ont все, что été перечислено о создании независимой notées. платформы, но мы Donc, по факту en являемся fait, nous маркетинговой sommes une компанией. société de Это marketing важно отметить. И далее было написано, et что le программа programme бонусных départ долей, de а также bonus, информация о comme vous avez проекте и noté. состоянии развития. То есть мы максимально вышли Et и donc, продолжаем on aspire à находиться être в dans le формате format открытости и d'ouverture et прозрачности de деятельности всей transparence группы компаний, в том pour числе и notre, нашей маркетинговой pour tout le компании, monde платформы. et pour notre Так, plateforme. адресные проекты начнутся, работы Quand будет les уйма. projets Это по факту cibles так vont уже и être есть, и commencés, il y эта aura beaucoup de работа уже travail. Oui, ведется. Здорово. c'est, Так, далее. je suis tout à fait d'accord. Мгм. Так, Pour вопросы мы l'instant, пока ne не posez pas de задаем. questions, s'il vous plaît. Donc, pour l'instant, j'attends vos commentaires Комментируем concernant новости. les Ну, actualités хорошо, друзья. partagées. Давайте тогда самые такие основные моменты Alors, en ce разберем, qui что касается concerne les новостей. И на одной actualités, из них dont сделаем je акцент veux и потом паузу. accentuer Почему паузу, потом une, поймете. surtout. Первое, коллеги, Donc, la première действительно, я chose, хочу tout à отдельно fait à отметить, part, что je благодаря veux запуску программы noter que оптимизации grâce финансирования группы au компаний, programme d'optimisation du это financement, дало ça nous a уверенность donné и, la sûreté я бы даже сказал, et la такую fondamentalité фундаментальность pour реализации, réaliser для коммерциализации технологий. la Потому что мы видим, commercialisation des что technologies. сейчас в данный промежуток Parce que времени ведется работа над несколькими проектами. il y a Часть beaucoup из de них уже projets находится qui на стадии sont en строительства. Это cours, проект comme Sosnovyj par Stabilis exemple en Беларусь. Biélorussie. Также недавно была новость Et еще récemment, об il y a одном eu une проекте, который вышел на actualité новую стадию. concernant le И в nouveau ближайшее projet. время я Et надеюсь, что выйдет je, еще одна очень j'espère partager avec vous важная prochainement encore
nouvelle неважная новость, а одна tellement attendue qui ожидаемая peut новость, jouer которая может сыграть un очень rôle важную très роль в important pour развитии и коммерциализации технологий. commercialiser les И вот об technologies. этом у нас Donc, on va будет отдельный consacrer une эфир с réunion Антоном Эдуардовичем particulière avec Юницким Monsieur в Yunitsky ближайшее время. prochainement. Ожидайте, Je коллеги, vous анонс. Мы demande поговорим с Антоном de suivre Эдуардовичем les на annonces. тему как раз тех проектов, Euh, которые есть, какую роль они играют il сейчас в va доходности группы partager компаний les GTI résultats concernant и les projets какая en есть cours et quelle est перспектива la в perspective ближайшее время dans l'avenir le для plus нас proche. иметь как понимание, какая у нас Quel est le destin судьба, en ce qui что concerne касается, ну, в кавычках слово судьба, здесь мы можем употребить, что les касается paiements des выплаты вознаграждений. récompenses parce Потому que что l'une des одна из nouvelles новостей, которая qu'on a была, partagées и avec vous вот et que многие certains коллеги collègues писали про выплаты, да, l'ont мы mentionné, видели новость о il y финансирования, a аудиты, eu la аудите nouvelle de l'audit инжиниринговых компаний. financier И в ближайшее et on время va en мы посвятим этому consacrer, on отдельный va y информационный consacrer un посыл. message Это будет либо в particulier формате нашего эфира, dans либо в une de формате nos émissions новости ou dans с nos большими, более actualités avec подробными разъяснениями. plus И d'explications. что-то Et мне quelque подсказывает, что в chose ближайшее время мы можем me dit ожидать que в этом направлении таких qu'on va attendre à d'autres положительных nouvelles новостей, liées à tout потому что ça. динамика развития Parce que les технологий струнного транспорта, она идет вверх, несмотря на le все développement события, avance которые en происходят ce qui в мире, concerne в геополитическом пространстве, потому le что transport en вы, câble, я думаю, все malgré наблюдаете за тем, tout ce что qui se в passe мире dans le происходит. monde. C'est une période Период dans истории l'histoire достаточно très трепетный touchante, сейчас, но это не мешает mais нам с ça ne вами n'empêche развиваться pas de и nous выводить développer технологию на рынок, помогать выводить et технологию на de рынок faire в виде наших venir инвестиций. nos technologies sur le И marché. хочу отдельно отметить, коллеги, что Et je этот год peux может vous стать dire que cette année достаточно peut être историческим в historique развитии группы компаний GTI в dans целом, le и développement de что в этом notre году нас ожидают société несколько parce важных qu'il y a quelques событий, réunions et мероприятий, quelques как événements qui nous attendent в cette контексте работы année краудинвестингового dans la направления, что direction касается de финансирования и crowd investing маркетинговой деятельности нашей et платформы, так les и événements исторические historiques события, qui я vont уверен, se произойдут passer в dans развитии самой технологии. dans la Потому technologie что elle-même. проект в Соснах, он может быть Donc, такой ça peut первой être le ласточкой premier со стороны внешнего signe заказчика, где проект был du заказан, projet реализован, введен в commandé d'un эксплуатацию и client. очередной раз Et докажет un такой проект, projet что comme ça va технология струнного prouver que la транспорта technologie состоялась и a eu уже lieu à технологических prouver son рисков их efficacité. нет. Соответственно, Et il еще y на aura подходе aussi могут d'autres быть другие projets, il проекты y и a еще aussi ряд d'autres процессов processus экономических и économiques et коммерческих, technologiques qui которые peuvent могут очень сильно повлиять influencer на развитие, positivement как я уже сказал, le группы groupe des компаний GTI. sociétés Ну и GTA. само собой это может повлиять Et очень ça peut положительно на нашу с вами impacter работу, потому что positivement вы, notre я думаю, travail. прекрасно Et осознаете, что достижения группы компаний GTI прямо пропорционально влияют parce на que то, чем le мы с вами développement занимаемся. А technologie мы с вами impacte занимаемся notre travail информированием, в первую en tant que очередь, les новых investisseurs, людей о parce такой que nous возможности стать pouvons être совладельцами технологии, которая propriétaires уже без de 5 ces минут technologies находится qui на est рынке. presque И таким entrée sur le образом мы с marché. вами Et исторически historiquement, находимся сейчас nous на более sommes выгодных sur рубежах, les чем frontières находились 5, avantageuses 10, qu'il y a 12 лет 10 ou назад 15 ans в en tant качестве инвестора. qu'investisseurs. Я отдельно Je в этом veux смысле хочу подчеркнуть, souligner que что для pour нас с вами nous, в данный период, c'est une вот période исторический, да, период historique, le развития группы développement компаний de la GTI и в société частности GTI технологии UST, pour les для nouveaux новых инвесторов investisseurs. он Il est plus более выгоден, avantageux потому parce que что nous, вот nous мы с avons вами прошли путь более passé un 10 лет chemin de plus de 10 ans en как tant инвесторов, которые qu'investisseurs изначально qui ont поверили в cru en технологию. technologie. И на Et наших devant nos глазах yeux, эта технология состоялась. cette И здесь technologie a еще раз prouvé son отдельное спасибо, efficacité. благодарность Et Антону merci Эдуардовичу beaucoup за то, à что он Monsieur сдержал Yunitsky свое qui a слово. tenu sa Он parole, технологию создал, qu'il создал в a первую очередь créé команду инжиниринговую, son которая équipe сейчас qui est является костяком le fondement de нашего notre проекта. projet. И Et devant на nos наших yeux, глазах tout это все произошло cela se благодаря passe. микрону усилий каждого из нас. Mais Но это c'était был тот период une времени, période, да, вот la première étape первый этап, de это notre разделим на développement, такие условные этапы l'étape du технологического commencement становления. technologique. А вот сейчас те Et les инвесторы, которые investisseurs приходят, им qui уже не arrivent нужно maintenant, доказывать или
On убеждать в n'a том, pas что besoin de технология leur будет, да, о том, что promettre que la подождите, technologie, on ставы va поедут, avoir о la том, что technologie. путевая структура выдержит нагрузку, ну и так далее. Вы Parce qu'il помните y все avait те beaucoup возражения, с которыми мы d'oppositions avec работали lesquelles on a пилотами? travaillé Это les даже не années столько возражения, passées. сколько C'était важно très было important de убедить людей persuader les в gens том, что это que будет. И la вот сейчас это уже technologie, il y состоит aura la это уже technologie. как Mais maintenant, c'est данность, déjà как само собой une chose donnée, разумеющееся. une Многие из вас chose qui a были eu в lieu. технопарке в Беларуси, многие Je посещали crois R&D-центр в que Объединенных certains Арабских Эмиратах, Шарже. de vous ont И déjà été en уже Biélorussie et на aux живых глазах эта Émirats история arabes unis. состоялась, да, уже Donc, все vous в avez этом pu убедились. euh, Поэтому к чему я все веду? être К тому, persuadé что que для la новых technologie инвесторов fonctionne. сейчас Donc, et важно maintenant, показывать, il est что у très них important остается de гораздо montrer меньше aux времени nouveaux до investisseurs ожидания той qu'il est капитализации, к которой мы идем. beaucoup moins У de них temps pour остается attendre гораздо la меньше времени, capitalisation. Il нужно faut меньше attendre ожидать, moins чтобы начать pour получать первые recevoir les вознаграждения, premières потому что récompenses. Parce que le та modèle модель, avec по lequel которой мы on сейчас travaille, работаем, а эта модель заключается в c'est-à-dire том, что le crowd-инвестинг crowdfunding qui обеспечивает assure стопроцентные расходы по les, операционной деятельности, les а dépenses все, что de приходит в виде l'activité доходов от группы opérationnelle. компаний, будет Et формировать стопроцентную donc, прибыль. les nouveaux Соответственно, новые инвесторы, investisseurs которые qui сейчас vont будут venir, приходить, они уже ils se trouvent находятся, dans ну, в les более conditions выгодных plus условиях, чем мы с avantageuses вами, да, потому что у них que есть celles время. dans lesquelles nous Им не avons нужно уже ждать été десятилетия. И il я y a 10 уверен, ans. что вот в ближайший год в Donc, этом je pense смысле que все расставит l'histoire на va свои tout места. mettre à sa И place. к этому мы идем, Donc, on к aspire этому à мы ça. стремимся. И вот еще раз Et повторюсь, j'ai есть un такое ressenti ощущение, que что cette этот год année будет sera историческим в этом смысле. historique dans ce И sens. вот на Et этом à этапе, cette коллеги, étape, многое зависит, даже не beaucoup de многое, а choses все в данный период dépendent времени, поскольку еще de компания de не vous. встала на стабильные рельсы с точки зрения Donc, финансирования pour своей l'instant, коммерческой деятельности. Все равно la компания société зависит от dépend de нас nous, с вами, от de ceux qui тех людей, которые продвигают promouvoient с помощью à l'aide маркетинга de marketing les possibilités возможность de присоединиться в de качестве nous инвесторов. joindre en Здесь tant вот именно на этом qu'investisseurs. этапе все равно Donc, все il y a еще beaucoup зависит от qui нас с dépendent de вами. nous Поэтому мы tous. и дали сейчас Et maintenant, on инструменты vous на a нашей donné des маркетинговой платформе, instruments sur на notre платформе plateforme Micron Micron Global инструменты для того, pour чтобы вам qu'il было vous soit выгодно работать avantageux с de новыми travailler avec de инвесторами. nouveaux И investisseurs. хочу на этом Et сделать voilà, je отдельный voudrais акцент. bien Нам с вами accentuer важно ça. привлекать Il est сейчас très новых important людей d'attirer и de nouveaux показывать gens им ценность et leur montrer нашего с вами le предложения. prix, l'importance de notre Э, proposition. Ценность предложения стать совладельцем Euh, le- технологии. А в чем эта ценность заключается? L'importance Первое, коллеги, мы с consiste вами тоже находимся еще в тот промежуток времени, à когда дисконты les тоже décotes que nous являются proposons sont историческими. aussi Я думаю, вы все historiques. помните контекст, почему так произошло. Буквально вот в начале этого года были все Donc, обоснования и on аргументация, vous a почему такие expliqué дисконты мы pourquoi on vous брали. donnait И, toutes ces соответственно, décotes. в разрезе таких дисконтов, а дисконты у нас сейчас, вы Donc, знаете, что минимальный le дисконт décote 350, это minimum, пакеты, c'est которые есть у нас в 350. рассрочку. И для Et pour les разовых платежей у paiements нас есть uniques, пакеты il y от a des 500, packs de 500 дисконты jusqu'à до 700. 700. И тут очень важно Et il est très показывать сейчас important новым de montrer инвесторам, что aux investisseurs такое сладкое предложение, cette оно будет offre доступно assez не длительное avantageuse, время. Вы mais помните, что qui у a une нас limite dans le temps, есть понимание parce и que nous цель avons un к but августу-сентябрю vers le текущего mois года d'août прийти pour к venir базовым дисконтам, с которых мы vers des начинали cotes de текущий base год. А базовые дисконты это avec были lesquelles дисконты 100 и on a меньше. commencé cette année. Поэтому, коллеги, Et on a вот commencé avec un это décote у нас с 100, вами si, является окном si vous vous возможностей souvenez. для того, Donc, чтобы, первое, on doit привлечь как attirer можно больше новых beaucoup партнеров. plus Это в первую очередь d'investisseurs инвесторов. Второе, у вас есть возможность из et этих vous новых инвесторов pouvez en создать créer новых партнеров, et en вырастить fait новых croître лидеров. de И nouveaux это investisseurs et nouveaux окно вот leaders. по факту полгода. Pour Полгода. faire ça, За vous этот avez 6 промежуток mois. времени Il y aura много beaucoup de что еще choses qui vont se произойдет passer хорошего с du точки point de зрения vue du развития как développement de la платформы, так plateforme, и du самой point de vue технологии. de développement de И, la technologie соответственно, même. я Et настоятельно je vous рекомендую быть demande внимательным на à все faire attention активности à toutes les маркетинговые, которые activités dans мы le инициировали с marketing que запуска nous avons платформы mises en Micron place Global. dès le Вы помните, lancement de что la у нас сейчас действует plateforme. Je программа vous MyTeam. rappelle qu'il y a le programme Также у MyTeam, нас действует сейчас il y повышенная a le реферальная программа programme для всех потенциальных référal партнеров, которые perfectionné. привлекают новых инвесторов. И
она soставляет 20%. И также отдельно напомню, что сейчас у renforcée, нас pardon. действует Et повышенный в целом il y a маркетинг-план, aussi un который plan de доступен для marketing каждого qui нашего активного est участника нашей accessible à chaque платформы. participant de И la у plateforme. каждого из Et вас есть chacun de vous возможность a в первую очередь la получить те possibilité de статусы, которые recevoir были les на statuts que предыдущих vous avez платформах у eus sur вас. les Вы plateformes, имеете возможность написать sur службе les anciennes поддержки, plateformes, de montrer показать свой vos статус, который statuts был на предыдущих où vous платформах, n'avez где pas вы не работали. travaillé. И, соответственно, Et donc, вот этот повышенный ce plan de маркетинг-план marketing использовать для того, renforcé чтобы этот vous статус за aidera собой de закрепить на постоянной fixer основе и финансировать ce эту programme повышенную лояльную référentiel программу. pour vous pour Я считаю, toujours. это Je очень crois que выгодное cette offre est предложение с нашей très стороны, avantageuse но в то же самое время хочу отметить, что были et il y некоторые комментарии на этот avait счет, quelques что не слишком ли commentaires que щедрые предложения мы дали. Да? l'offre était Такие trop комментарии généreuse, тоже были от наших партнеров, mais je но veux хочу vous сразу dire сказать, коллеги, qu'il faut здесь tenir нужно compte. учитывать, что Dès при le запуске lancement платформы de у la нас нет plateforme, nous такой n'avons pas расходной une части, partie de которая dépenses была бы, que если бы si мы nous avons работали там 2, eu 3, 4 года. Потому il y что a по 3 ou 4 маркетинг-плану, ans. который у нас сейчас есть, у нас все равно не Donc, quand même, nous n'utilisons pas используются те проценты, которые les pourcents проценты dans в le plan de маркетинг-плане, marketing которые бы, qui например, auraient могли быть pu être воспользованы utilisés нашими par nos лидерами, если leaders бы мы проработали euh, там уже si 2-3 nous года, avons да, travaillé когда 2 ou внутри прям 3 вложили структуру. années. Поэтому это не Donc, относительно le небольшой pourcent n'est процент, pas который выделяется сейчас grand на старт pour le нашей с lancement вами de работы. notre travail. И здесь мы делаем Et il y определенный a un баланс balance для того, чтобы qu'on у вас aimerait была respecter мотивация не только pour que vous идеологическая с ayez une точки зрения motivation idéologique, приверженности к mais aussi технологии, une но и motivation финансовая. financière. В этом смысле я думаю, что C'est pourquoi стесняться нам этого не hum, нужно, потому что маркетинговая donc, платформа nous в первую sommes очередь, и мы une будем plateforme de возможность marketing зарабатывать сейчас en каждому premier нашему lieu активному партнеру. et nous И faisons чего-то в этом confiance à chaque зазорного или partenaire qui joint notre plateforme. некорректного или еще вот чего-то негативного, я Donc, je думаю, ne в этом vois rien de плохого ничего нет. mauvais dans ça. Каждый должен зарабатывать за Je свою voudrais работу. donner la possibilité de gagner А мы на à минуточку с вами tous делаем ce qu'ils достаточно méritent. ответственную и важную Et nous faisons работу. un Да? Мы travail по très факту important обеспечиваем parce que жизнедеятельность всей nous группы компаний. mm, И permettons я уверен и la убежден в société том, что за это наши партнеры, de активные rester партнеры должны en достойно action. зарабатывать. Поэтому C'est мы pourquoi и nous дали vous avons такую offert возможность. cette possibilité. Также давайте так, коллеги, давайте Donnez-moi, обратную s'il vous связь. Вы plaît, согласны с vos таким avis, тезисом? vos retours. Est-ce que То, о vous чем я êtes сейчас озвучил. d'accord У нас avec почти 500 ça, человек в прямом эфире. avec ce que je viens de vous Поставьте dire? плюс, кто согласен, минус, кто Mettez не s'il vous plaît un согласен. plus si vous êtes d'accord et un minus si vous n'êtes pas d'accord. Alors, je Я вижу vois пока только плюсы. que des plus. Но я думаю, это очевидные вещи я Hmm, озвучиваю. Вот, voilà, j'ai vu вот un один минус minus я quand увидел. même. Так, из десятков, Il y близко a к quand même la десятку, сейчас будет plupart des сотня будет. plus, des Вот, ну, retours один плюс это точно. positifs. Поэтому, друзья, я думаю, что Alors, все в этом je смысле у нас crois que tout сбалансировано, est и équilibré мы et все tous les шаги, pas которые qu'on fait, предпринимаем, они, tous les étapes qu'on естественно, passe взвешены, и, sont соответственно, нет sont каких-то в bien этом плане просчетов envisagées либо et пробелов, да, sont есть bien такое слово. étudiées. Поэтому, коллеги, Merci beaucoup de спасибо vos вам за обратную retours, de связь. vos И avis. вот отвечая на тезис некоторых наших коллег, которые Et donc, говорили о том, что si слишком je щедро, réponds à tous если ceux qui ont математически cru вы que все c'était trop посчитаете, то généreux, все non, очень je crois que tout сбалансировано в est этом смысле, équilibré. учитывая тем более старт нашей платформы. Поэтому, Alors, коллеги, à я part, отдельно хочу отметить, je что Je все voudrais vous активности dire маркетинговые, que которые toutes les сейчас activités de заложены marketing при qui ont старте été работы mises нашей dès le платформы, lancement de они la рассчитаны plateforme, на наших ils активных sont партнеров и лидеров. faits pour Я les считаю будет partenaires actifs. справедливым и Et логичным максимально сейчас от je всех pense наших que активных партнеров, начиная там с самого минимального qu'il ранга, faut собрать обратную ramasser связь les по retours поводу, в первую очередь, тех требований, которые есть в des социальной платформе exigences для подтверждения статуса.
pour Было confirmer le несколько statut. запросов от наших Parce que партнеров, в nous частности, avons eu партнеры quelques из demandes de Вьетнама и Латинской Vietnam, Америки de l'Amérique и ряда latine et других d'autres регионов régions по поводу en того, ну, скажем ce так, qui concerne может ли платформа Euh, пересмотреть условия, il y какие avait une предоставлены, question. Est-ce que la пересмотреть какие-то plateforme pourrait маркетинговые reviser вещи les и так далее. conditions pour Вы obtenir un знаете, statut? что En tant я как que руководитель, я всегда максимально открыт к le обратной chef, связи, je suis и ouvert мы pour всегда les слышим retours наших клиентов, наших et партнеров, je suis инвесторов, toujours à l'écoute de и, ce que les соответственно, investisseurs me disent всегда et принимаем взвешенные решения. hum, Поэтому мы на следующей неделе запустим форму обратной связи по on va поводу lancer dès la semaine маркетинговых prochaine. предложений, которые мы запустили. Euh, Хотим собрать от вас обратную связь on и veut получить ramasser vos обратную retours, связь в виде, vos avis возможно, concernant каких-то le даже travail de рекомендаций la с вашей стороны, plateforme, des возможно, offres каких-то mises en инициатив, œuvre, потому что mises en инициатива в place. нашем деле, она всегда приветствуется. Соответственно, коллеги, Donc, такая ce форма будет доступна formulaire, в lичном кабинете. vous allez avoir accès Вы à ce сможете ее formulaire dans заполнить. Мы vos comptes подготовим personnels. специальные в этом смысле вопросы и Donc, on получим от va вас vous обратную poser, связь. on И va в avoir vos следующую retours. субботу Et в такое же время samedi мы prochain, проведем on встречу va исключительно с avoir нашими une лидерами. réunion avec nos leaders. Доступ будет на встречу по ссылке на вашу, точнее, Donc, по à рассылке votre на email, вашу vous allez электронную почту. recevoir Это будет un встреча lien не для всех, это будет встреча d'invitation à для la réunion. Ce ne уже sera более pas высоких une статусов. réunion pour То есть tous, обратную mais связь мы pour будем собирать les от всех leaders наших партнеров, а встречу мы проведем dans уже un autre именно с format. Donc, вышеуровневыми, avec верхнеуровневыми des лидерами statuts plus для того, élevés чтобы pour обсудить все ваши discuter пожелания и tous обсудить vos souhaits, tous ваши vos remarques. инициативы. И эта встреча, она пройдет в формате Donc, не cette вопросов, réunion, elle va вопросов и avoir lieu ответов. dans le Это будет format международный формат. international, Мы не будем en сейчас format questions делить et и réponses. тратить время на то, чтобы локально Donc, on проводить ne va встречи с pas разными consacrer, группами англоговорящими, on va вьетнамоговорящими и pas так faire далее. Мы проведем une общую réunion встречу, и, suivant des соответственно, у pays, нас mais ce будет sera une возможность с réunion помощью наших internationale. синхронных переводчиков, за что им Donc, отдельное спасибо. Они всегда у нас оперативно нас поддерживают очень качественно, и спасибо им за их работу. И, соответственно, donc мы в субботу samedi в такое же prochain, время, это à peu будет près 16 по Минску, à la même heure, à 15 16 по heures, Европе, à ну, l'heure de локально Minsk, каждый там по своим часовым поясам смотрит. on va Мы faire проведем une встречу с réunion лидерами, avec des собрав leaders обратную après связь avoir за эту recueilli les текущую retours et неделю. И в les avis субботу проговорим в формате вопросов и cette ответов. У вас semaine. будет Donc, возможность взять vous aurez la микрофон, включить possibilité камеру и d'allumer уже votre пообщаться со micro et всеми, votre ну и само caméra, собой, в первую poser очередь, des questions qui vous со intéressent мной. et on va Мы discuter обсудим все ваши vos souhaits, пожелания, возможно, vos какие-то recommandations, рекомендации, ну, то есть vos полностью обратную avis. связь хотелось бы от вас получить, Donc, и j'aimerais мы avoir работаем vos для того, retours чтобы в первую pour очередь que комфортно было работать euh, вам. vous Поэтому, коллеги, avez, в этом vous смысле ayez un я travail думаю, что мы тоже confortable. максимально лояльны. Поэтому Donc, les можете, leaders, лидеры, для себя voilà, vous сейчас pouvez зафиксировать, noter, что в vous следующую notez субботу que мы samedi проведем prochain, такую on встречу. va avoir cette Ссылку вы réunion. Donc, on va получите vous envoyer по un lien электронной par почте. mail Если avec мы это сможем l'invitation à cette технически réunion. сделать, она еще дополнительно появится в Et личном кабинете. elle va aussi apparaître Но dans vos будьте comptes внимательны к personnels. рассылке, которая Mais приходит на voilà, электронную faites почту нашим attention au лидерам. lien Да, que это сейчас в vous первую recevez очередь я par обращаюсь к mail лидерам. pour ne pas Второе, manquer. коллеги, что бы я хотел сказать Alors, по en ce qui поводу concerne активности. l'activité, Мы будем запускать уже à la fin в de конце 7 этого mois, on месяца va программу и le систему système de обучения. formation. Об этом мы Donc, on тоже, va en кстати, parler aussi поговорим с avec des лидерами, leaders и в pour каком discuter формате le это будет, format мы в de ближайшее время formation. коммуницируем. Donc, c'est Это aussi еще un один момент. moment. И Et en третий, ce qui что concerne касается notre нашей платформы, plateforme, очень ce que nous долгожданный avons тоже такой entendu depuis longtemps, инструмент on a мы eu сейчас un получили. Это instrument возможность оплаты через de paiement через via le платежную système систему PayPal. PayPal. Очень подробно вышло Au- описание Si vous на voulez, русском vous pouvez новости, очень en подробно faire расписано, как им connaissance пользоваться. То есть по факту вы можете оплачивать своей картой через эту dans платежную les систему. То есть actualités такой sur la мостик между plateforme. карточкой, Donc, да, vous и pouvez фактом оплаты. То есть вы attacher привязываете к этой votre системе свою carte любую bancaire à ce карту système et банковскую vous pouvez и payer делаете via оплату. Поэтому PayPal. это PayPal.
Первое Donc ça, решение, c'était une промежуточное décision и постоянное, надеюсь, которое hum, будет constante работать qui на наших va условиях. travailler И все sur страны, которые notre ожидали plateforme. возможность Donc, оплаты с les помощью pays qui ont банковских карт, такая entendu la возможность сейчас possibilité de уже paiement avec доступна. les cartes, В voilà, on ближайшее vous offre время la мы сейчас possibilité de проходим régler avec процедуру PayPal. верификации и для сотрудничества с определенной Et платежной aussi, on va системой, mettre en где у нас будет coopération un подключена instrument de paiement. платежная система, где On можно pourra оплачивать напрямую régler своей банковской en картой. direct Поэтому этот avec процесс у vos нас CB. находится сейчас в On est рабочем en train режиме, и d'envisager cette мы находимся possibilité, un в processus процессе подключения de этого connexion сервиса. de ce Поэтому service. партнеры, все, кто ожидают тоже такой Donc, возможность оплаты напрямую qui с attend la банковских карт, она possibilité тоже de в régler ближайшее время будет en доступна. CB Но directement, сейчас уже проблема решена в suivez виде nos nouvelles, того, parce чтобы qu'on подключить travaille платежную là-dessus. систему PayPal. Ensuite, Далее, коллеги, у нас récemment, nous недавно вышла avons новость о eu том, что la nouvelle que сейчас мы временно temporairement, прекращаем on arrête, регистрацию. К сожалению, очень malheureusement, большому сожалению, это très вынужденная malheureusement, мера, но она euh, юридическая, и, on arrête соответственно, мы пока прекращаем l'enregistrement регистрацию de nos наших partenaires dans les партнеров pays в странах, которые относятся к зоне qui, e-commerce. Это такие страны, как qui se trouvent Беларусь, en Признанка, Biélorussie, Казахстан, Kazakhstan. Киргизия и ряд еще других регионов. Je Я crois уверен, que что cette это mesure временная мера. temporaire, Мы на паузе on пока va сейчас le mettre будем en находиться по pause, регистрациям с этих стран. Поэтому, коллеги, l'enregistrement прошу отнестись к этому с des personnes пониманием. provenant de ces Еще раз pays. подчеркну, что это C'est une вынужденная mesure юридическая мера. juridique. Мы не можем ставить под On ne peut риск, в pas первую очередь, mettre en наших risque инвесторов, nos потому что есть investisseurs определенные parce qu'il y a quelques юридические моменты, которые сейчас points временно juridiques qui нам ne sont pas недоступны для accessibles pour работы в nous этих регионах. pour travailler dans ces Поэтому, régions. коллеги, в первую очередь это сделано для Alors, того, чтобы c'est fait обезопасить pour наших партнеров sécuriser nos и partenaires et nos collègues, инвесторов и коллег, но я уверен, что mais je это crois que cette мера mesure на est временно. temporaire. Отдельно хочу отметить, что сейчас мы Donc, je veux начинаем aussi процедуру vous dire или qu'on находимся в entame процессе la procédure того, чтобы pour que мы максимально в таком м, юридическом, pour прозрачном travailler dans поле le champ вели juridique et работу transparent принципы по всему dans миру. И в le этом monde году, entier. я надеюсь, мы Et je crois вместе с qu'avec группой la компаний société GTI пройдем GTI, on процедуру, va которая позволит иметь passer la ряд procédure pour лицензий obtenir для работы в тех beaucoup странах, de где licences сейчас мы не pour работаем. pouvoir Вот были travailler dans вопросы les по поводу pays там, où on Российской ne travaille Федерации, были вопросы pas по pour поводу других l'instant, стран. comme la Вот Russie, для par того, чтобы exemple. мы Donc, имели pour avoir возможность la работать не possibilité, только в non этих странах, seulement но еще и в других, dans les сейчас pays où on travaille мы maintenant, mais активно aussi работаем над pour тем, avoir la чтобы пройти эту possibilité процедуру de полной travailler dans d'autres pays, легализации в тех странах, где là où сейчас on ne peut работать pas мы не travailler можем. malheureusement pour Поэтому это l'instant. все Tout находится в ça, процессе, c'est поэтому en я cours. говорил сегодня в начале Et встречи, c'est что эта pourquoi работа je может vous ai быть dit au début de la исторической réunion, de с точки l'émission зрения как d'aujourd'hui, развития самой que cette année технологии, ее peut devenir коммерциализации, так и historique для pour нашей notre краудинвестинговой деятельности. И как hum, только, друзья, мы эту процедуру activité de пройдем, crowdfunding. я думаю, что уверен, что Et вы очень je хорошо понимаете, pense que vous какие это открывает comprenez для quelle вас перспективы и perspective ça горизонты peut для нашей с ouvrir вами pour работы, vous, pour что notre это travail. увеличит ваши Parce que ça структуры, va увеличит ваши élargir vos обороты structures, по привлечению ça peut инвестиций vous в aider десятки и d'attirer десятки раз, le потому plus что possible d'investissements. многие, я думаю, из вас Et je сталкивались, crois что que beaucoup de personnes сталкивались с тем, ont eu когда ce problème où часть вашей une аудитории не partie могли, например, провести веб-страхование напрямую, да, там, или счетный de счет. vos Кто-то personnes n'ont pas сталкивался pu с тем, что investir не parce мог qu'ils se работать в trouvent тех или dans les иных странах, pays ну, как раз по où причине вот отсутствия тех d'où нормативно-правовых актов, faire ça, документов, которые нужны для c'est impossible. подобной деятельности. Donc, tout Вот ça, это все, коллеги, tout это все est решаемо. Для этого нужно время. faisable. Сейчас над этим Donc, мы активно c'est une partie работаем. de notre Поэтому travail сейчас, et on если travaille вот мы là-dessus. сталкиваемся с тем, что в ряде Mais стран il y a работать мы не можем, malheureusement pour но l'instant еще раз подчеркну и certains сделаю акцент pays на том, что прошу d'où on отнестись ne к peut этому pas с пониманием. investir, Это, avec коллеги, lesquels on ne peut pas исключительно travailler pour вынужденная l'instant. мера, поэтому еще раз, я думаю, мы Donc, все взрослые, nous sommes осознанные, tous ответственные adultes люди и партнеры, et поэтому chacun каждый из вас это очень
правильно J'espère que воспринят и vous принять allez le эту comprendre, ситуацию, которая que vous сейчас allez есть. comprendre la situation dans Хорошо, laquelle друзья. nous nous trouvons maintenant. Это Ça, основные c'était такие les moments моменты, les которые plus связаны с importants нашей liés avec работой. notre travail. Отдельно хочу En отметить, что в particulier, ближайшее время у нас, как я уже говорил, je да, voudrais частично aussi vous будет dire специальный que эфир с nous Антоном allons Эдуардовичем. prochainement avoir une Мы поговорим réunion о avec Monsieur промежуточных Yunitsky результатах où on по va parler des коммерциализации résultats технологий. intermédiaires. И также, Et возможно, у нас будет apparemment, nous allons отдельно aussi avoir un sujet, on тема, va связанная с aborder le капитализацией, sujet de коммерциализацией технологий в этом commercialisation des году. technologies cette Каким année. она может, каким Euh, может быть эта Sous quelle forme elle коммерциализация, peut être какой cette она может быть commercialisation в ближайшей dans перспективе. la И вообще, да, perspective вот la plus какие proche? могут Et быть donc, новости в quelle ближайшее время, actualité on peut связанные avoir с этим par процессом, потому rapport что à это ce очень прямо processus? пропорционально Parce que ça влияет на impacte финансовые à показатели. nos indices Но financiers. отдельно также, Et ce да, que вот je что voulais еще ajouter добавлю, мы aussi, с вами on va узнаем apprendre больше информации по финансовому аудиту, plus и d'informations grâce из au этого будет l'audit вытекать, я financier. думаю, уже Et следующий après, on этап va passer à понимания l'étape, того, что ce нас qui nous ждет в attend финансовом dans плане le plan в 2026 financier году. Это то, что dans касается 2026 потенциальной et выплаты вознаграждений. en ce qui concerne le Но это paiement все des нас récompenses. ожидает вот максимально Voilà, ближайшей c'est tout ce перспективе. qui Это вот nous вопрос attend нескольких недель, dans чтобы les мы semaines à полноценно venir об этом всем pour узнали, avoir сложили определенное une понимание image свое. И, du développement соответственно, будет еще de la одна новость. société, Она de будет notre в entreprise. конце апреля Et fin по avril, поводу того, что нас on va ждет в aussi плане apprendre событий ce qui от нашей nous платформы attend для en tant инвесторов qu'événement в pour технологию устойчивого les транспорта. investisseurs Но des это transports то, par что будет câble. доступно в ближайшей перспективе. Et maintenant, je Сейчас voulais я еще aussi раз напомню, vous друзья, что rappeler. максимально сейчас для себя и от своих Donc партнеров voilà, je соберите vous обратную связь, demande что de касается тех recueillir le предложений, plus которые мы сейчас вам d'avis дали. possible, plus de Я имею в виду retours предложений possibles de vos маркетинговых, да. investisseurs. Мы On va запустим lancer un форму обратной formulaire связи, чтобы вы pour эту que vous nous связь donniez нам дали ce все пожелания, retour инициативы, замечания, рекомендации, все, что с concernant этим le связано. Мы это travail все de обработаем plateforme. и в Et субботу с samedi, лидерами on проведем va такую узкопрофильную встречу faire на une несколько réunion часов. Я avec des думаю, что в leaders. 2 часа мы должны вложиться. On va étudier И ces avis et on уже после va этого avoir сформулируем un определенный algorithme алгоритм des действий, actions который мы уже qu'on va публично потом partager avec заявим vous на à la нашей réunion открытой ouverte. встрече. На этом, Alors коллеги, у меня voilà. все. Je Я crois que думаю, je vais что, m'arrêter возможно, будет là. Je еще crois qu'on va aussi промежуточный une эфир, возможно, réunion возможно, на intermédiaire la следующей semaine неделе. prochaine, peut-être Это может jeudi, быть четверг, но mais вы обязательно suivez les следите за actualités, s'il vous plaît, новостным потоком, который у qu'on нас publie есть. tout le temps И sur работа le у нас site. по факту, ну, обязательно, да, Donc, сейчас мы пока on будем va делать faire работу по воскресеньям. les réunions Каждое le воскресенье с dimanche. платформы у нас будет Et эфир. donc, Итого у dimanche нас на prochain, следующей неделе on будет с va вами avoir точно deux 2 встречи, réunions. и, возможно, в четверг будет Et еще одна. donc, То есть, samedi, on получается, в va субботу avoir встреча les с réunions лидерами, avec des в leaders воскресенье et общий эфир dimanche, une от réunion платформы в такое же générale время, в 16:00 по pour tout le Минску, monde и это 20:00 по Вьетнаму, 15 по à 15 heures Европе. l'heure И, européenne. Et возможно, peut-être вечернее le время будет soir, эфир в jeudi четверг. prochain, Ну, по поводу четверга mais я вам je vais vous и tenir au courant. наша En fait, информационная notre служба вас service проинформирует. informatique va vous Если у tenir нас au будет courant. встреча в четверг, Donc, то новость об этом выйдет во c'est вторник. Поэтому, mardi коллеги, prochain que cette всегда actualité держим руку на пульсе. va paraître Отдельно sur le напомню вам, site. что весь Donc, tout le информационный flux поток, informatique который есть que nous avons de la part de от notre нашей plateforme платформы et tout ce qui и все, что concerne связано du с développement развитием des компании sociétés GTI, GTI sont публикуется на нашем publiés основном sur le правительственном site, личном dans le кабинете compte и, personnel et соответственно, в dans nos наших réseaux социальных sociaux. сетях. И основной Et сейчас у нас la источник source коммуникации для essentielle международного формата — d'information, ce это sont les chaînes телеграм-каналы, которые sur созданы на всех Telegram языках, на которых qui есть наша existent платформа. en Все новости toutes les langues, переводятся сразу же presque toutes les langues на те языки, к которым répandues. привязан телеграм-канал. Donc, Поэтому, qui коллеги, кто еще n'a там не pas encore находится rejoint ces в этих chaînes, телеграм-каналах, je vous я invite à приглашаю le faire подписаться и et зайти, suivre les соответственно. Ну actualités. и, само собой, Et donc, не n'oubliez забываем pas про la YouTube chaîne sur канал, потому YouTube что parce это que основной c'est le способ связи moyen с помощью important видео, да, где мы проводим de прямые эфиры communication. и
parce que проводимые в tout est Zoom, publié sur публикуем YouTube. записи, Vous avez которые accès à tous в les понедельник. enregistrements des Поэтому réunions passées. обращаюсь сейчас к тем, Donc, кто qui будет va nous смотреть эти suivre записи. Если вы еще не подписаны на un нас, то enregistrement, сделайте это обязательно. je vous Ну invite и в целом, à коллеги, я хочу вам всем пожелать сегодня vous прекрасного воскресного вечера, souscrire. плодотворной будущей недели. Не забывайте о том, что Alors, нельзя n'oubliez найти pas que информацию в Zoom l'action My Team по touche à поводу sa fin. активностей, которые предусмотрены в этой программе. Et Вы помните, что пригласив je vous 2-4 rappelle que человек в vous первую pouvez линию, вы получаете augmenter свой votre потенциальный дисконт на discount личные pour vos инвестиции. investissements Таким образом, personnels. Donc, вы имеете vous возможность поднять дисконт с pouvez 500 до 700, augmenter до votre 700. décote de 500 Поэтому не jusqu'à забывайте, 700. что Et эта je акция vous очень скоро rappelle que закончится. cette По offre поводу va bientôt продления коллеги finir. спрашивали, об этом Donc, мы on подумаем va и тоже дадим travailler вам comme обратную toujours, связь. Ну и дальше работаем в штатном режиме. conscience, Я en toute еще раз conscience, всех assidûment. всем хочу Voilà, je пожелать vous remercie de плодотворной votre недели, чтобы travail. этот наш штатный Je vous souhaite режим был d'avoir beaucoup de плодотворным, résultats. результативным. Et И je vous все, rappelle конечно, que зависит от нас с tout вами, от dépend нашей de с notre вами ответственности. activité. Я всех Merci beaucoup de благодарю votre за внимание participation et сегодняшней de votre встречи. attention. И мы с Et вами à la semaine увидимся в prochaine, on следующей va nous неделе voir еще même не plus один d'une раз. fois. Всем À la пока prochaine. и до Au встречи. revoir.